Существуют ли варикозная болезнь у более молодых, там, может, подростков? Самое серьезное осложнение, которое уже может быть угрозой жизни угрозой жизни, это тромбофлебит. Если мы начинали с того, что рекомендовали эластические щелки сроком до полугода, 10 лет назад, то mm -hmm. теперь мы это ограничиваем 20 дней. Иногда 2 недели восстановления, период реабилитации. Пациенту какие рекомендации вы даете после данной процедуры, что должен обязательно ограничить пациент, не делать ни в коем случае, и что он должен, наоборот, делать обязательно, ни в коем случае не забыть это сделать. Да, это э, процесс реабилитации очень важен, но в случае варикозной болезни у меня есть хорошая новость, он не сложен. Ничего такого страшного у вас не было. вас не будет Можно да, потому что вот эти мини-инвазивные методики, о которых мы сейчас говорим, mm -hmm. они же иногда называются так называемыми офисными методиками. Mm -hmm. То есть вам не нужно отрываться, если вы, конечно, не связаны с тяжелым физическим трудом, вы можете не отрываться от работы, вы можете прооперироваться в пятницу, в понедельник быть уже на работе. Я не говорю так обо всех, мы говорим тут э, каждого пациента нужно видеть индивидуально, иметь индивидуальный подход. А вообще-то... Э, есть реабилитация, она по времени занимает примерно дней 20-30. Требования наши несложные. Пациент должен избегать чрезмерных физических нагрузок, подъемов тяжести в течение, ну, трех недель. Пациент должен по возможности избегать длительных статических нагрузок, то есть долгого сидения, долгого стояния, все-таки создавать себе условия для того, чтобы можно было пройтись, прилечь и так далее. Обязательное ношение эластической компрессии в виде чулков сроком не менее 20 дней. И речь идет о том, что чулок назначается круглосуточно в первые двое, трое суток, mm -hmm. а потом так называемое дневное ношение чулка. То есть на ночь он снимается утром. Он одевается. И прием некоторых э, очень несложных и достаточно безвредных препаратов, такие как венотоники современные, не будем их называть, их, mm -hmm. их, их достаточное количество, они подбираются индивидуально. И может быть, э, в зависимости еще от э, наличия сопутствующих заболеваний, могут быть назначены еще какие-то препараты. Например, антикоагулянты, там, mm -hmm. антибиотики и так далее. Но рутинного такого назначения нет. То есть Реабилитация не сложна. А такой вопрос: после вот этой операции ну, пациент носит компрессионные чулки, и он должен пожизненно носить их, или он может снять их? Потому что вот если бы это касалось бы меня? то я бы, наверное, первое, что спросила, как быстро можно избавиться от этих челков и жить без них. Или когда мне нужно их одевать, что прям вот обязательно надо и ни в коем случае без них не быть. Ну, опять же, назначение компрессионной терапии, во-первых, индивидуально, во-вторых, оно зависит от сложности формы варикозной болезни. В более легких формах мы говорим о ношении эластической компрессии обязательно сроком до одного месяца. Угу. Эти подходы часто меняются. Потому что, например, мы имели дело с пациентами, которые самостоятельно снимали эластические чулки, нам об этом даже и не говорили, а потом это выясняется. Более того, существует э, подход у наших коллег, в частности, в Латвии. Э, которая утверждает, что если мы имеем с лег... дело с легкой формой варикоза, где все зависит от того, насколько качественно мы закрыли ствол большой подкожной вены, mm -hmm. они вообще не назначают эластических чулку. Эти подходы они модулируются, и мы кстати если мы начинали с того, что рекомендовали эластические чулки сроком до полугода 10 лет назад, mm -hmm. то теперь мы это ограничиваем 20 дней, иногда две недели. Конечно, если мы говорим о, о тяжелых формах варикозной болезни с трофическими нарушениями, трофическими язвами, или в том случае, если мы лечим варикозную болезнь на фоне того, что человек когда-то в прошлом переносил серьезные тромбозы глубоких вен, что бывает часто, то эти сроки могут быть увеличены вплоть до пожизненного. Но еще раз я говорю, мы говорим о, о различных формах варикозной болезни. Mm -hmm. И возвращаясь к началу нашего разговора, это свидетельствует в пользу того, что чем раньше мы начинаем, тем меньше мы носим эластические чувства. Класс. И э, очень часто, очень часто приходят женщины после беременности с варикозной болезнью. Даже даже начинается варикозная болезнь во время беременности. Ну это логично, потому что с увеличением срока беременности возрастает внутрибрюшное давление, возрастает давление на глубокую венозную систему, и, и действительно, к сожалению, это. Как-то можно помочь беременным женщинам с варикозной болезнью? Безусловно, и этим занимаются не только врачи фрибологи но и специалисты женских консультаций. Мы очень часто. Ну, во-первых, мы взаимосвязаны, и мы часто консультируем таких пациентов и предлагаем те или иные э, способы решения этой проблемы, среди которых действительно э, эластическая компрессия является важным фактором. А... Другое дело, речь идет о степени компрессии, ведь компрессионные чулки бывают разного компрессионного класса. А вот в вашей практике а, были ли случаи, когда у беременной женщины варикозная болезнь переходила в какое-то острое осложнение, когда Прекрасный нужно было вопрос. резко Замечательный вмешательство вопрос. сосудистого да. хирурга. А абсолютно. И причем вплоть до того, что мы забирали даже таких пациентов на второй день после рода. Или даже перед родами мы сталкивались с той проблемой, когда возникали осложнения. Мы говорили о том, что самое серьезное осложнение, которое уже может быть угрозой жизни, угрозой жизни это тромбофлебит, который имеет восходящий характер и может э, провоцировать отрывание тромбов и к сожалению э, иметь очень нехорошие последствия в таких случаях речь идет уже о скоропомощных э, мероприятиях Проводятся в тахопе, безусловно безусловно выставляется определенные показания когда мы должны конечно же сделать эту операцию не в полном объеме потому что мы имеем mm -hmm. дело с беременными. Если же э, это пациент э, не женщина или не беременная, делается определенного вида, вида тоже мини-инвазивное вмешательство, mm -hmm. немножечко, конечно, покруче А вот именно быть. если это мы говорим про беременную, про беременную, которая, по сути, пропустила варикозную болезнь до беременности, а сейчас mm -hmm. уже столкнулась с, с, с тромбофлебитом. Если мы столкнулись с тромбофлебитом, так называемым эмбологенным, несущим угрозу эмболии, то мы стоим перед вопросом выполнения операции. И уже не из проколов, к сожалению. Нам может приходится делать небольшие вмешательства для того, чтобы целью этих операций является предотвращение возможности проникновения этих тромбов в глубокую венозную систему. А в вашей практике были ли такие пациентки? Много. Много? Очень много было таких пациентов. Мы часто имели дело с вот домом и так далее. И нам э, приходилось делать такие операции, так называемые по, э, по удалению тромба, так называемой тромбэктонии. Mm -hmm. Ну, как правило, это были пациентки, которые уже э, еще до беременности имели достаточно приличную варикозную болезнь, не занимались этим. И, и вот такое вот одно из осложнений тромбофлебит. Как правило, оно возникает, как и любая болезнь. Ее осложнение не вовремя, а беременность, особенно более-менее такие уже средние и поздние сроки, является серьезным провоцирующим фактором для этого. Таких пациентов было, я сейчас вам не готов назвать количество, но мы имели дело с этим часто, и нам приходилось делать уже вмешательства не вот такие мини-инвазивные, о которых мы говорили, нам приходилось делать, ну, грубо говоря, разрезы, доставать тромбы, убирать, и потом возвращаться к лечению варикозной болезни уже после родовспоможения, спустя какое-то время, через год, через два и так далее, а это уже, конечно, не настолько эффективно, как э, делать это в ранних формах. Mm. Еще раз говорю, лечение варикозной болезни в незапущенных формах – это процедура. Это как ну, походы к стоматологу, на честное слово. Mm. Хорошо. А по поводу женщин мы проговорили. А такой, может быть, странный вопрос, но существует ли варикозная болезнь у более молодых, там, может, подростков, юношей, юнош? Да, существует варикозная болезнь у несовершеннолетних, да. тут, там, и мальчиков, и девочек и, и так далее. Вот тут надо быть очень э, настороженным, потому что часто э, варикозная болезнь у несовершеннолетних, или по крайней мере то, что мы можем увидеть как варикозная болезнь, может оказаться врожденной венозной мальформацией. Поэтому очень важно действительно проконсультироваться у специалиста и понять, это, это просто варикозная болезнь, или это связано с пороками развития э, венозной системы, так называемой врожденной венозной мальформации. Если э, ошибиться и начать лечить это как обычную варикозную болезнь, мы можем получить очень нехорошее осложнение. Поэтому еще раз консультация. Специалистов либолога на хорошей аппаратуре экспертного класса можно может избежать э, вот таких вот последствий.